Вы когда-нибудь задумывались о том, что даже самые гениальные и культовые фильмы не всегда сразу находят своего зрителя? Некоторые картины, не оправдав ожиданий, могут провалиться в прокате, не собрав даже половины своего бюджета. А спустя годы стать культовыми, вызывая бурную дискуссию в обществе. Некоторые фильмы, не окупившие половину своего бюджета, стали для студии настоящим разочарованием и даже угрозой банкротства. Однако теперь о них говорят, ими вдохновляются, и они заняли свое место в истории кино. Все мы знаем, что такое мировой хит, но что происходит с фильмами, которые на старте не находят своего зрителя. Часто, когда мы слышим о провале фильма в прокате, первое, что приходит в голову, это низкие кассовые сборы, плохие отзывы критиков или просто отсутствие зрительского интереса. Но что если я скажу вам, что многие фильмы, которые не смогли заработать в первой неделе в прокате, позже стали настоящей классикой кино? Сегодня мы поговорим как раз таки о тех шедеврах киноиндустрии, которые на старте были проигнорированы зрителями, но с течением времени вошли в топ лучших фильмов всех времен. Не упустите шанс начать жизнь сначала в мире приключений и безграничных возможностей. Начнем с легенды научной фантастики. Сейчас этот фильм входит в списки лучших киберпанк-картин, но в 1982 году он провалился. «Бегущий по лезвию» Ридли Скотта в момент выхода в 1982 году стал настоящим провалом в прокате, собрав кассу в 41 миллион при бюджете в 30. Стоит отметить, что на первый взгляд может показаться, будто фильм собрал на 11 миллионов выше своего бюджета, и вроде все неплохо. Но тут стоит учесть, что когда обычно студии оглашают бюджет фильма, как, например, 30 миллионов у «Бегущего по лезвию», то эти 30 миллионов — это лишь производственный бюджет самого фильма, который не учитывает дальнейшее продвижение и рекламу картины, что обычно увеличивает общие затраты примерно вдвое. То есть, чтобы фильму с бюджетом в 30 миллионов долларов выйти в ноль, для студии по всему миру он должен собрать кассу как минимум миллионов 60. Мне 4. Нет, 4, 2 и 2. И лапшу. Однако у фильмов есть и второй шанс, как, например, раньше, когда после кинотеатра фильмы выпускали на VHS-кассетах, что позволяло студиям также неплохо увеличить сборы с фильмов. Ну а сейчас эквивалентом кассет стали стриминги, на которых также выпускают фильмы после кинотеатральных показов, а иногда и одновременно с ними. Так вот, возвращаясь к «Бегущему по лезвию», в 1982 году фильм, несмотря на великолепные визуальные эффекты для своих времен и мрачную атмосферу, зрителям пришелся не по вкусу. Оценить философскую глубину картины никто тогда особо не постарался, и можно с уверенностью сказать, что работа Ридли Скотта буквально опережала свое время. Также успеху фильма помешал и выход в один год с «Инопланетянином» Стивена Спилберга, который моментально стал настоящим хитом того года, противостоять которому «Бегущий по лезвию» просто был не в силах. You look lonely. I can fix that. Спустя многие годы с огромным ростом популярности научной фантастики и раскрытием жанра киберпанка, «Бегущий по лезвию» стал эталоном научной фантастики, вдохновив целые поколения зрителей и режиссеров. И вот в 2016 году свет увидел первый тизер продолжения поистине легендарной недооцененной картины своих лет. Фанбаза была просто в восторге от неожиданной экранизации продолжения полюбившейся классики. В прокат фильм вышел в 2017 году, получив кучу положительных отзывов сначала от критиков, а затем от фанатов. Фильм получил номинацию на Оскар, BAFTA, в номинациях «Лучшая работа оператора», «Лучшие визуальные эффекты» и прочее. Но в прокате свой бюджет фильму отбить опять-таки не удалось. Как так вышло? Для многих это стало большим удивлением и загадкой. Кто-то считает, что фильм, несмотря на свои, на первый взгляд, сплошь положительные отзывы, все же имел спорное представление в глазах зрителя. Одни ругали картину за немалый хронометраж и необходимость ознакомиться с фильмом 1982 года. Вторым разочарованием стало то, что изначально фильм позиционировали как блокбастер, но зрители, ожидавшие масштабных экшн-сцен, были разочарованы тем, что получили вдумчивый и медленный фильм. Хотя это соответствует первоисточнику и заслужило большую любовь у многих фанатов и критиков, для новых зрителей, особенно молодых, это был не тот фильм, который они искали. Таким образом, фильм с бюджетом в 150 миллионов смог набрать лишь 276, но тем не менее также запомнится в истории и разойтись на кучу отсылок и цитат. Мы из поколения мужчин, выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших проблем? Настоящая легенда и кладезь поп-культурных отсылок, которые остаются актуальны и по сей день, как и сам фильм. И этот фильм не вошел бы в это видео, если бы, так же как и предшественник, на старте не возымел кассового провала, а чуть позже заслуженного успеха. Аварийный выход на высоте 30 тысяч футов.
иллюзия безопасности. Да, пожалуй. Выйдя в прокат в 1999 году, первая экранизация одноименного романа американского писателя Чака Паланика при бюджете в $63 миллиона смогла собрать кассу лишь в 100 миллионов, войдя на то время в топы провалившихся картин. Во-первых, как считают многие, фильму не удалось завоевать внимание зрителей попросту своей рекламной кампанией, которая старалась всеми силами скрыть всевозможные спойлеры фильма, чтобы зрителям, которые посмотрят этот фильм в кинотеатре, в финале просто сорвало крышу, что и стало огромной проблемой для продвижения фильма, который рекламировали как настоящий бойцовский клуб и фильм про драки и так далее, что, естественно, не вызывало никакого интереса у простых зрителей. Так еще накиньте на это все выход «Матрицы», которая забрала внимание абсолютно каждого зрителя на себя. Успех к фильму пришел также спустя несколько лет, и наплыв положительных отзывов от посмотревших смог перекрыть предшествующие негодования людей. Фильм также стал прародителем других картин с неожиданным твистом, также ведя моду на 25-е кадры, которыми пестрил весь фильм, ну и запустил немало известнейших ныне актерских карьер, вроде Джареда Лето, Брэда Питта, и прервал неудачи Эдварда Нортона. Очередная ошибка. На удивление многим, экранизация одноименного комикса студии DC 2009 года произошла, так скажем, без эффекта разорвавшейся бомбы. Фильм вышел в те времена, когда зрители только начинали лицезреть зарождение киновселенной Marvel 2008 года, а Warner Bros. И DC не успели еще опуститься в своих беспомощных и некачественных попытках повторить успех соседней супергеройской компании, пока Marvel успели выпустить лишь первого Железного Человека и Невероятного Халка, которые являлись настоящим счастьем для всей детской и подростковой аудитории. DC решили не мелочиться и вбухали 130-миллионный бюджет на экранизацию комикса Алана Мура, являющегося также автором «В, значит, Вендетта» и «Константина». Экранизировать кинокомикс доверили Заку Снайдеру, который разгулялся на полную и выкатил почти 3-часовую нуарную супергероику, кардинально отличающуюся от всего того, что видели зрители прежде. Кажется, никто из вас не понял. Не меня с вами заперли. Все, хватит. Это вас заперли со мной! Хранители стали настоящим феноменом для всего гик-сообщества, но мнения о фильме сильно разнились. Для многих по сей день фильм остается эталоном супергероики и одним из лучших творений Зака Снайдера и студии DC. Другим же, очевидно, не зашло трехчасовое насилие в альтернативном нуарном 1985 году. По иронии судьбы, 2009 год не был богат на подобные фильмы в данном жанре. В тот год активно раскручивали «Конвейер сумерек», франшизу о Гарри Поттере, сиквел «Трансформеров». Да что уж там говорить, если в тот год вышел «Аватар» Джеймса Кэмерона, который забрал внимание абсолютно всех зрителей. Таким образом, хранителям не удалось перекрыть бюджет 130 миллионов, собрав в прокате лишь 185. Ведь мало того, что он вышел в год суперконкуренции на рынке, так еще и в самый пик зарождения жанра классической супергероики, где добрые герои в плащах побеждают злых злодеев. Думаю, если бы этот фильм вышел примерно 5 годами позже, по примеру сериала «Пацаны» от Amazon, он бы стал гораздо более хитовым и актуальным в наши дни. Это была легкая добыча, я ее добыл. Сколько просмотров? 28 дней. 6 часов. 42 минуты. 12 секунд. Вышедший без особой шумихи осенью 2001 года, примерно через месяц после событий 11 сентября, Донни Дарко изначально позиционировался как стильный, интеллектуальный и научно-фантастический триллер с потенциалом для получения наград. Этот ажиотаж был во многом обусловлен оригинальным сценарием режиссера Ричарда Келли и впечатляющим молодым актерским составом во главе с Джейком Джилленхолом с детским лицом. Он сказал, что настанет конец света. Ты веришь, что настанет конец света? Нет. Это глупо. Если не обращать внимания на дезориентирующее повествование, одного взгляда на список актеров было бы достаточно, чтобы понять, что фильм обречен на кассовые сборы. В фильме снялись не только Джейк Джилленхол и Сет Роган, но и Мэгги Джилленхол, Дженна Мэлоун, Ноа Уайтли и Дрю Берримор. В нем даже были захватывающие камео таких звезд, как Кэтрин Росс и Патрик Суэйзи. И все это в фильме стоимостью менее $6 миллионов. Ну и сколько же может собрать интригующая фантастика с Джейком Джилленхолом и Сетом Роганом? 100? Может 200 миллионов?
Нет, всего лишь 3. Именно столько удалось собрать творению Ричарда Келли по итогам всемирного проката картины. К сожалению, тогда выдающийся, как казалось бы сегодня, актерский состав еще не имел никакой известности, а потому никого фильм, вышедший спустя месяц после всемирной трагедии, в кинотеатре завлечь не смог. Все попытки студии представить фильм как захватывающий подростковый триллер в духе Крика с Дрю Берримором, а не как атмосферный метафизический кошмар, которым он является, не увенчались особым успехом, и в прокате фильм прошел мимо всех. Однако настоящим культурным феноменом Донни Дарко стал через год после своего выхода на VHS и DVD. У фильма сразу же появилось огромное количество фанатов, именующих себя даркерами, и готовых бесконечно пересматривать ленту, находя в ней новые философские и научно-фантастические смыслы. Запутанный сюжет Донни Дарко породил множество разнообразных теорий, каждая из которых имеет право на существование и разбирается по сей день. Как видите, иногда зрители не готовы оценить фильм в момент его выхода, но с течением времени и анализом многие из этих картин становятся не просто шедеврами, а настоящими культовыми произведениями, которые в будущем будут оценены по достоинству. Даже величайшие фильмы могут провалиться на старте своего проката, но это не значит, что они плохие. Помимо вышеупомянутых, есть еще много примеров того, как недооцененные картины становятся культовыми спустя года. Ну а какой фильм из списка понравился больше всего именно вам? А может, вы знаете еще крутые примеры фильмов, которые были изначально недооценены зрителями? Обязательно пишите об этом в комментариях. Ну а у меня на этом все. Если вам понравилось видео, обязательно ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Также рекомендую подписаться на мой новостной телеграм-канал с актуальными киноновостями и анонсами видео. Всем большое спасибо за просмотр. Пока.